Я сейчас нахожусь на автомобильном мосту, который пересекает Северский Донец. по которому идет трасса Змеева поселок Змеевской ГРС проехав по дороге от автомобильного моста в сторону Задонецкого, въехав в Задонецка, я свернул направо и поехал по улице, которая тянется через все Задонецкое и является основной, центральной, единственной улицей этого села. И вот по этой улице я доехал до местной достопримечательности ресторана «Капитан Мурган дали буды. Вот наконец я добрался до Куропова хутора и через весь хутор проехал к горе подъема на гору Казачка. Ехал по асфальтовой дороге, которая потом свернула налево и привела меня к ресторану под Казачьей горой, не доезжая которого справа находится как раз подъем на Казачью гору вот стенды с информацией которая здесь описывает историю этого места чтобы ни у кого не было никаких сомнений по поводу того эта территория, это Ран не зря называется казачьей, потому что здесь находился монастырь, в котором лечились и доживали свой век раненые старые казаки. Это место находится в Национальном природном парке Амальшанские леса, а в Украинской Амельшанские лесы. Чтоб тем, кто сюда будет ехать, было понятно, как сюда попасть. Вот я показываю. базы отдыха, которые здесь находятся, и за машиной там находится ресторан под казачьей горой. И вот наконец-то я нахожусь на горе казачка, преодолев местами сложноватый подъем, поднялся сюда. и теперь иду на смотровую площадку этот крест поставлен в честь погибших здесь казаков которые сражались с войсками посланными Екатериной тут восстание по малыше из Украины простывшись представлялись душу души Богу и восстанию дорогу Забрал с собой волю, чтобы послать кращу долю, Божий рук народу ныне, нашей славней Украине. Под этой горой был построен казачкий, казацкий монастырь, который после разгрома Запорожской Сечи был окружен российскими царскими войсками. И казаки, чтобы не сдаться в плен, прыгали с этой круче в воду, и все погибли. Забрал с собой в том числе и скорбницу, то есть казну монастыря, бросил ее в воду. И с тех пор, как гласит Легенда, ее никто не мог найти. Вот такая панорама открывается. Зары казачки. Внизу санатории, пансионаты, которые были построены еще при Союзе. предприятиями Харьковщины для своих рабочих и служащих. Но судя по тому количеству крутых иномарок, которые мимо меня проносились по дороге в эту сторону, эти места до сих пор пользуются популярностью, но уже у сильных мира сего и у нынешних новоришей, которые ограбили страну. получили столько денег, что покупали эти пансионаты. Теперь простому рабочему сюда пути нет. От казачки по этой дороге спустился вот до этого перекрестка. Здесь стоит указатель, где что находится можно добраться по этой лесной дороге и еще один указатель маршрут Дубовый я еду в коропово вот такая вот дорога ведет от развилки коропова по ней я и еду сейчас я нахожусь на автомобильном мосту который ведет хутор. Это стационарный металлический мост стальной. Вот Северский Донец понес свои воды вниз по течению на Казачьей горы. Далее мимо клей и за изюмом к святой ложку это белое озеро которое находится на противоположной стороне дороги до сторона капитан мурган здесь сохранились еще лилии водяные не все их вырвали на Северском Донце тоже местами встречаются. Правда, их осталось мало. Есть легенда, что именно в этом озере была затоплена казна Свято-Николаевского монастыря. И с тех пор здесь содержание серебра в воде аномально высокое. Хотя поиски драгоценностей, драгоценных металлов ни к чему не привели. Рассчитывал из Корбового хутора по асфальтированной дороге проехать через Змеев на станцию Змеев. Но после полудня такая жара началась, что хочется еще раз искупаться. По пути следования скорого хутора более-менее нормальные места были заняты такими же страждущими, как и я. Поэтому я решил вернуться почти вернуться той же самой дорогой. Единственное, что ехал через Задонецкое и потом свернул уже непосредственно к Змеевым горам по дороге, которая сюда ведет из Задонецка через Луга. И хочу их проехать. Мимо звучи э, Змеевского пляжа на то место, где я утром купался, искупаться, оттуда уже через подвесной мост через Змеинскую пляж ехать на станцию Змеев. Вот наконец-то я набрался на станцию Змеев, купил билеты на электричку Харьков. Фух, когда был на вершине Казачки. Что на спидометре было 26 километров сейчас сейчас 48 то есть 22 километра я проехал от казачки до змеев до станции змеев Но это учитывая то, что от дома отдыха проехал 26. Можно было, конечно, поехать на дом отдых по лесу, там прохладненько, но уже лишние километры, честно говоря, после катания по жаре, которая началась после полудня, утомили, поэтому хочется ехать домой. Все, на этом Свое путешествие Я заканчиваю. Спасибо за внимание.